Здравствуйте! Вы на канале Нескучный день, меня зовут Оксана. Приближается Новый год, одним из самых красивых и уютных атрибутов этого праздника является камин. И сегодня я расскажу вам, как сделать декоративный камин из коробки от телевизора и остатков стройматериалов. Коробка от телевизора является очень удобным материалом для подобной поделки, потому что картон удобен в обработке. Чтобы задать ему форму, достаточно крепкого канцелярского ножа, клея и малярного скотча. Тут не понадобится ничего пилить, сверлить. Во-вторых, коробка от телевизора выгодно отличается от обычных гофрокоробок качеством картона. Вот посмотрите. Обычный гофрокартон, из которого делаются обычные коробки, является трехслойным. Он достаточно легко гнется. А картон от коробки из-под телевизора является пятислойным. Это придает ему прочность, жесткость. И чтобы сделать сгиб на таком картоне, нужно сначала надрезать ножом верхний слой картона и потом аккуратно согнуть. Итак, у меня была коробка от телевизора диагональю 138 сантиметров. Да, 138. Мне она показалась немного длинноватой, непропорциональной для камина, и я ее обрезала до длины 102 сантиметра. Следующим этапом была разметка и вырезание топки. На схеме я вам покажу, как это сделать. Пунктирными черными линиями обозначены места, где нужно произвести надрез верхнего слоя картона и произвести сгиб. А сплошная черная линия обозначает линию сквозного разреза. Таким образом, получается, что зеленые части – это боковые внутренние стенки топки. Узкая оранжевая полоска загибается внутрь, подклеивается к задней части камина, а бежевый кусочек из середины – это отходы. Ну как отходы? Из них я сделала верхнюю стенку внутреннюю топки. Вот видны изнутри места подклеивания этой оранжевой полоски со схемы. Все клеила на горячий термоклей. А вот эта верхняя часть топки из прямоугольного куска картона с припуском по длинным сторонам для вклеивания вовнутрь. Ну и, конечно, надо заделать вот такие технологические отверстия, подходящим по размеру кусочком картона. Далее я заполнила все пустоты внутри коробки пенопластом, который остался от упаковки телевизора, для большей жесткости. Хотя этот пункт можно и пропустить. Следом заклеиваем верх коробки. У меня не было крышечек сверху. Я вырезала полоску картона, подходящую по размеру, наложила ее сверху и проклеила вокруг малярным скотчем. И вот что у меня в итоге, какая форма получилась. Размер этой заготовки получился 102 сантиметра на 81, глубина 17 сантиметров, а размер топки 51 на 56 сантиметров. Следующим этапом я обклеила малярным скотчем все сгибы, которые у меня получились в топке. И наружные, и внутренние, и внизу. И отправилась оформлять заднюю стенку, делать кирпичики. Для кирпичиков нужно расчертить на картоне прямоугольники. У меня они размером 12 на 5. Вырезать их. И далее нужно скруглить немного их уголки. А потом наклеить на заднюю стенку коробки в шахматном порядке. Я клеила на клей ПВА, но если у вас картон не такой плотный и жесткий, будьте осторожны, потому что после высыхания может повести картон от этого клея, он может немного выгнуться, поэтому в таком случае вам лучше использовать горячий клей. После поклейки кирпичиков я решила покрасить свою заготовку первым слоем краски. Взяла акриловую эмаль, нанесла тонкий слой, и картон весь пошел пузырями. Я очень расстроилась,
Дождалась высыхания. После высыхания картина немного улучшилась, но это был не тот результат, которого я ждала. Вот вы видите здесь та эмаль, которую я использовала, вот ее не советую для данной работы, потому что она дает не матовое покрытие, а такое полуглянцевое, и остаются следы видны от кисти, и она вообще подчеркивает малейшие изъяны. Ну а пока я думала, что мне делать с этими пупырышками, вздувшимися на картоне, я решила заняться дальше задней стенкой. Промазывала ее клеем ПВА и наклеивала сверху обычные бумажные салфетки. Сверху салфетку тоже надо промазать клеем. И таких слоев понадобится 2 или 3. Если будут образовываться складочки, это наоборот хорошо, потому что будет получаться интересная фактура. И плюс салфетки еще закрывают вот эти боковые срезы картонных кирпичиков, и становится не видна их гофрированная структура. После высыхания получается вот такая интересная поверхность. Уже даже не скажешь, что это просто картон, обклеенный бумагой. Можно приступить к покраске, хорошенько прокрасить всю поверхность, все щели, стыки. Понадобится тоже 2-3 слоя краски. И получается вот такая интересная имитация кирпичной кладки. Так как у меня глубина коробки всего 17 сантиметров, мне нужно было как-то сделать ее более устойчивой. Для этого надо было либо увеличивать основание, либо утяжелять его. У нас после ремонта осталось 2 обрезка фанеры, которые по счастливой случайности мне идеально подошли по размеру. И супруг помог мне прикрутить один кусок к дну коробки маленькими саморезами, обязательно с использованием шайб, чтобы саморезы не порвали коробку. А второй отрезок фанеры я приклеила к крышке коробки столярным клеем, или можно использовать клей-монтаж. Под грузом несколько часов постояла, она прекрасно приклеилась. Чтобы закрыть внизу коробки вот эти саморезы и сделать основание таким более объемным, я использовала обрезок пеноплекса. Вырезала из него деталь нужной формы и приклеила ее, вклеила внутрь, опять же на монтажный клей. Далее черед плинтусов и молдингов. У меня полка выступала за пределы коробки по бокам и впереди на 3,5 сантиметра, и сюда нужно было приклеивать угловой плинтус. У нас после ремонта остались обрезки полиуретанового плинтуса. Но это были именно обрезки. И если с боковыми частями проблем не возникло, там всего 17 сантиметров, то переднюю часть мне пришлось стыковать из 2 кусков. Но благодаря тому, что я их состыковала по рисунку, то потом после шпаклевки, покраски этого места стык вообще не видно, но выглядит как единая деталь. А остальные молдинги пришлось докупить. Я выбрала недорогие молдинги из пенополистирола. Они доступны, и большой выбор их видов можно подобрать на свой вкус. Вокруг топки я приклеила молдинг с полукруглым сечением. На передней части по бокам такой широкий плоский молдинг с бороздками, а внизу цоколь закрывает такой плинтус, тоже из полистирола, такой ступенчатый. Вот, мне кажется, он сюда очень хорошо. После поклейки молдингов я зашпаклевала всю поверхность камина, иначе было не скрыть вот эти следы от вздувшегося картона. Я взяла обычную строительную шпаклевку, шпатель, и нанесла ее тонким слоем по всей поверхности, а также промазала все стыки между плинтусами, основанием, углы, внутри топки, все стыки. После высыхания шпаклевки прошлась мелкой наждачной бумагой и покрасила вот такой акриловой эмалью с пометкой матовая.
Она действительно матовая и дала тот эффект, который я хотела. У меня оставался еще открытым вопрос с декором над топкой. Я хотела сюда такой резной красивый элемент, но из пенопласта, из полистирола я таких не встречала, а полиуретановые элементы в большом разнообразии существуют, но их стоимость не вписывалась в концепцию бюджетной поделки. И тогда я обратилась к AliExpress, и там я нашла магазин, в котором представлено огромное множество различных резных декоративных элементов разных размеров, но они, правда, были деревянные. Ну, я заказала, выбрала один, заказала. Мне пришел вот такой вот деревянный элемент. Я его покрасила той же белой акриловой краской и приклеила над топкой. Эффект мне вот очень нравится, стало выглядеть по-нарядному, очень так симпатично. Если вы не хотите связываться со шпаклевкой, с покраской, то существует огромное множество способов, как можно задекорировать вот такую основу камина. Если вам нравятся камины, отделанные кирпичом, можно использовать для плитки основы обои с имитацией кирпичной кладки, очень реалистичные сейчас есть, или же панели ПВХ, также с имитацией кирпичной кладки. Если вам нравится каменная кладка, опять же вам в помощь обои с имитацией камня, или же панели ПВХ. Разнообразные цвета можно выбрать на любой вкус. Если вам по вкусу такие яркие отделанные плиткой или изразцами камины, также можно использовать панели ПВХ с имитацией вот такой плиточки. Очень красиво, мне кажется, будет выглядеть. И последний вариант, который хотела показать, это камины, отделанные мозаикой. Также можно использовать панели ПВХ под мозаику, либо отдельные блистеры мозаики, которые продаются поштучно. Они размером примерно 30 на 30 сантиметров, и можно купить сколько вам нужно штук, не обязательно на квадратные метры, а клеится легко на монтажный клей. Надеюсь, что информация из этого видео была для вас полезной. Если у вас есть какие-то вопросы, задавайте их в комментариях, я обязательно отвечу. А вам я желаю вдохновения и отличного новогоднего настроения.